Привет, друзья! Очередное видео про Haval F7X, 1,5-литровый на переднем приводе. На этом канале много других видео про данную машину. Я рекомендую подписаться, все посмотреть. И расскажу о первой такой заметной проблеме, с которой я столкнулся. Пробег составляет 4400 километров. И примерно 500 километров назад у меня появились скрипы при торможении справа. То есть скрипят колодки, наверное, или там диск, или еще что-то. Причем, знаете, вот, с определенной скорости, когда вот около 60 км в час, и вы, когда начинаете плавно тормозить, то начинается такой противный скрип справа, как будто у вас заканчиваются колодки. Слева нет, и на более каких-то небольших скоростях я не замечал, и если тормозить сильно, то тоже как бы не замечал. Это именно происходит, если вы так вот, плавно тормозите. Как в принципе нужно тормозить, да, плавно. И я, значит, поездил там где-то 500 километров, подумал, сейчас, наверное, может пройдет, там, может из-за дождей или еще за чего-то. Но что-то как бы не проходило. И я решил записаться в сервис на нулевое ТО. Вообще я не планировал делать нулевое ТО, но поскольку вот скрипят вот эти колодки, и гарантия составляет на колодке 5000 километров или 6 месяцев, а у меня уже 4400 километров, то есть 600 километров осталось до окончания гарантии именно на колодке. В общем, я записался на нулевое ТО, и что вы думаете? Я иду к машине, еду по делам, нажимаю на тормоз, а колодки перестали скрипеть. Блин, вот как будто назло. Это, знаете, есть такое явление, например, когда у вас там компьютер сломался или еще что-то сломалось, и вы такой думаете, так, все, сейчас отнесу в сервис, а потом бац, и он как бы опять заработал, как будто испугался. И вот мне кажется, Haval тоже немножко испугался, что я сейчас поеду на нулевое ТО и там предъявлю вот эту претензию насчет колодок, и перестали скрипеть. Я не знаю, может быть, это от погоды зависит, может быть, там какой-то камешек залетел и потом вылетел. В общем, я еще понаблюдаю, но вот точно говорю, что у меня примерно километров 500 скрипели эти колодки, даже, может, чуть больше. И сейчас вроде как, перестали, по крайней мере, вот сегодня я не слышал. Такие дела. Буду держать вас в курсе, подписывайтесь на канал, смотрите другие видео, я потом расскажу про ситуацию с этими колодками и с нулевым ТО, что у меня там будет на нулевом ТО. Я записался на следующую неделю. Все, всем хорошего дня.